Привет! Вы на канале Настя Лав. И сегодня я вам покажу всех моих домашних животных. Поехали! Это моя кошка. Ее зовут Багира. Она черного цвета, и она очень любит, когда ее ласкают. И очень любит спать. Поехали дальше. Это моя собака Герда. Она беспородистая, но я ее по-любому очень люблю. Поехали дальше. Еще цыплята. Сейчас я покажу их всех. Сейчас я вам покажу курочек и гусей, которых я вам еще не показала. Понравились домашние животные?